Пиздец. Вообще. Охо-охо-хо. И это, смотри, поехал. Ёбаный ты в рот, блядь. Что ты русский человек. Только все. Вот этого я считаю вам вообще не хватает. И насколько мне язык такой ёмкий, яркий, легкий язык. Вот читаешь его и читать хочется. Ни вина, ни водки, ни коньяка. Скорую вызывай. Ментов. Красиво выглядит. Ах, бля! И большая просьба звонить на русское радио телефон 8495-995-105-7 по традиции начнем с сообщений. Ёбаный в рот! Также плохо, но нет, твоя Надя. Привет, русское радио, передайте привет. Мужик общается с работы, соскучилась. Я запаска от Танюшки. Али, я тебя... Блядь, дебил ебаный, сука! Хуя, ёпта, ебаный в рот! Блядь, пидорас, ебаный ты в рот! О, бля! Пиздец! Куда вы прете-то? Бабуля, блядь! А ты до труды дойдешь? До труда. Ё-моё! Ни хрена себе! Ё-моё! С кого? Да нет, тут мотоциклист врезался при мне в этот, как его, в трактор. Опа-опа. Опа-на, есть. Отлично. Вот этот, ох, бля, еще того зацепил. Вот этот виноватый, 190 колхозник летел. Ух ты!